Добрый вечер, уважаемые телезрители и радиослушатели. В эфире программа «Якутск сегодня». Мы выходим одновременно и на телевидение, и радио «Титим» Саха-Радиото национальной вещательной компании «Саха». Режиссеры Мария Новгородова и Николай Слепцов. А у микрофона Юрий Сергеев. Еще раз приветствую вас. В нашей сегодняшней передаче 95 лет исполнилось Государственному бюджетному профессиональному образовательному учреждению Республики Саха-Якутия финансово-экономическому колледжу имени Ивана Фадеева. Вот об этом подробнее после чтения анонса в нашем первом блоке передачи. Во второй части программы о шестом этапе всероссийской эстафеты «Мои финансы» на тему «Думай о будущем. Страхование и накопление». Уважаемые телезрители, радиослушатели, у вас есть сегодня возможность задать вопросы участникам нашей телерадиопрограммы. Вот, пожалуйста, звоните 32 2066 и 32 1166. Ну, за пределами города Якутска нас видят многие населенные пункты нашей родной необъятной республики, поэтому звоните нам, набрав 8 гудок 411 2 и номера телефонов, о которых я уже сказал выше. Итак, во всех уголках нашей республики, конечно, и за ее пределами работают и успешно работают выпускники Якутского финансово-экономического колледжа имени Ивана Фадеева, одного из старейших образовательных учреждений республики. Ну вот, как я уже сказал выше, 95 лет недавно исполнилось этому учебному заведению, среднему учебному заведению. И в настоящее время колледж остается, с этим надо согласиться, я так тоже считаю, главной кузницей подготовки квалифицированных финансовых кадров. Вот. Ну и представлю гостя студии в нашей первой части передачи. Это директор финансово-экономического колледжа имени Ивана Фадеева Соломонова Анастасия Васильевна. Добрый день, Юрий Николаевич. Да. Добрый день, уважаемые радиослушатели. Здравствуйте. Ну что ж, мы начнем нашу передачу. Конечно, давайте начнем, Анастасия Васильевна, вот с такого вопроса. Конечно, обычно юбилей отмечают, да, важные какие-то события, мероприятия проводят, там встречи запланированы, вот в честь, в данном случае 95-летия вашего учебного заведения. Если можно, пожалуйста, назовите нашим телерадиослушателям, будьте добры. В целом, к этой знаменательной дате мы начали готовиться с прошлого года. В этом году уже от 15 января этого года было подписано распоряжение правительства Республики Саха-Якутия о подтверждении Организационного комитета по столетию нашего колледжа. То есть мы начали готовиться уже к 30-му году, но в этом году не менее знаменательная дата – это 95 лет. 8 августа исполнилось нашему колледжу. Мероприятий очень много запланировано. Буквально вот со вчерашнего дня мы уже начали те мероприятия, которые мы с коллегами, со студентами, с выпускниками, в целом, с ветеранами нашего колледжа, начинаем проводить разнообразные мероприятия. И эти мероприятия у нас закончатся в конце первой декады октября. И еще не менее знаменательная дата в эти дни тоже отмечается в нашей республике. Это 85-летие системы профессионального образования республики. Да, это действительно очень тоже особенная, значимая дата у нас в республике отмечается, уважаемые телезрители, радиослушатели. Как бы вы охарактеризовали бы путь колледжа, вот за эти многие-многие десятилетия? Действительно, за 95 лет были очень много достижений в целом для колледжа, в целом для становления, развития финансов нашей республики. Это целая эпоха становления, развития,
бесчисленных побед, нужно говорить. Изначально мы относились к Министерству финансов республики, далее нас отдавали под филиалы федеральных государственных учреждений высшего образования, надо говорить. И с 2015 года нас передали в ведение Республики Саха-Якутия. Вот. И последнее, можно сказать, что мы были филиалом финансового университета при правительстве Российской Федерации. Ну, в народе это, конечно, финтех имени Ивана Ивановича Фадеева. Ну, конечно, обычно вот к юбилейной дате, вот, период вот, юбилейных мероприятий вспоминают ветеранов. Конечно, и сегодня, думаю, наверное, вот, преподают студентам, делятся своими знаниями, опытом, и опытные ваши сотрудники. Если можно, пожалуйста, назовите. Да, ну, к данному мероприятию мы подготовили ряд мероприятий, как я уже говорила, да. Это, конечно же, документальный фильм, да. Документальный фильм мы, значит, обнародуем в конце этого месяца. Также мы подготовили фотоальбом к нашему юбилею. Войдут новые архивные фотографии, еще которых мы не размещали в книге нашей 90-летию. И как раз-таки нужно отметить, что 90-летию нашего колледжа выпущена была отличная книга историческая благодаря нашему ветерану Зое Дмитриевне Николаевой. Зоя Дмитриевна Николаева, ветеран нашего колледжа. В этом году она встретила уже 52-й учебный год. 19 лет она работала завучем, 29 лет отработала совместно с Ткаченко Марией Николаевной. Все знают, кто такая Ткаченко Мария Николаевна. Это легендарная личность. Проработала тоже в нашем колледже 52 года и 29 лет директором нашего колледжа. Вот. И с помощью, значит, наших ветеранов сегодня, конечно, мы собираем историю, обновляем историю нашего колледжа. Да? Также у нас запланировано открытие картинной галереи. За эти годы юбилейные собрано очень много подарков в виде картин. Это мы реставрировали, тоже откроем в рамках нашего празднования юбилея. Да? Также приступили к формированию базы данных наших выпускников. За эти годы было выпущено более 15 тысяч выпускников. Да. Вот видите как. Вот. И это не предел. Да, это не предел. И вводим также, забыла сказать, 2 мастерские по банковскому делу и по торговому делу при поддержке Минвосток развития Российской Федерации по единой президентской субсидии в этом году. Сегодня колледж готовит по 5 образовательным программам. Это финансы, экономика, бухгалтерский учет, торговое дело, банковское дело. И в прошлом году мы лицензировали специальность юриспруденции, в этом году заочное отделение открыли. Также готовим по-новому ФГОСу по специальности интеграция решений с помощью искусственного интеллекта. Далее очень много планов до столетия нашего колледжа. И как раз-таки у нас вот в марте состоялось первое заседание нашего оргкомитета. Приняли план, по которому мы будем работать и развивать наш колледж до 30-го года, до нашего столетия. Да, ну что ж, конечно, вот насколько вот я знаю, да, всегда очень большой конкурс проводится, да, вот для поступления вот в ваш колледж. Вот на какие специальности больше, наверное, ребята вот идут, и где конкурс такой проводится? Большой. 20 июня каждого года мы открываем работу приемной кампании. Действительно, конкурс на сегодняшний день огромный. По банковскому делу у нас каждый год очень много заявлений поступает от абитуриентов. И как таковой рекорд в этом году в республике на одно бюджетное место по банковскому делу было подано 30 заявлений. 30 заявлений? Да, и в целом каждый год мы набираем
150 студентов-первокурсников по этим названным специальностям. Действительно, конкурс огромный. Почти 2/3 наших первокурсников на бюджетное отделение поступают отличники по среднему баллу аттестата. И поступить вам только можно по направлению, по-моему, да? Ну, это Сулусов, называется районов, сейчас, районных центров. это целевая подготовка. Целевая Если подготовка третья у вас. сторона есть, Да. они берут обязательства по оплате, да, целевая подготовка. И, конечно же, мы, кроме бюджетных мест, набираем и на платную форму. Там тоже, конечно, мы делаем рейтингование, естественно, и к нам поступают очень хорошие, Да. талантливые, активные Ну, вот, значит, ребята. такой отбор жесткий где-то в какой-то степени, Да, да? можно сказать Требования тоже высокие. А вот какие изменения в программах, оборудовании, подходах к обучению, достижения вот произошли вот за последние годы на вашей памяти? Вы 3 года уже, по-моему, Будет. да? 3 будет, года 3 года будет. будет, да, как возглавляете учебное заведение. Вот. Ну и что, в общем-то, самое главное делает сегодня ваш коллектив вот, в достижении конкурентоспособности? Ага, вот учебного заведения, колледжа. Начнем с того, что какая государственная политика в целом системе профобразования, да, это, конечно же, высокий процент трудоустройства. Так, да, это есть. Это первый показатель эффективности, нужно говорить, да. В 2023 году у нас процент трудоустройства составлял 58%, в прошлом году на 62%. В этом году на отчетную дату, это на 1 октября, мы ждем процент трудоустройства 64-65%. И, кстати говоря, о трудоустройстве, в этом году в целом по Российской Федерации сделали первый национальный рейтинг по трудоустройству по направлениям, по специальностям, по нашим видам специальностей и в целом по размеру колледжей, да, по контингенту. Да. Этот контингент у нас составляет примерно 900 студентов заочной и очной формы, всего 199 колледжей. И по проценту по трудоустройству мы заняли 5-е почетное место в Российской Федерации. 5-е почетное место. Ну, Из вот 199 учреждений образования СПО, да, некоторые СПО, конечно, под образовательными учреждениями высшего образования не находятся, да. Ну, есть же у нас, допустим, при ЗВФУ, АГАТУ, вот среднее образование, да, вот они тоже считаются вот 199 учреждений. Ну, целевое, как вы сказали, обучение, да, значит, ваши выпускники идут работать, ну, естественно, остаются здесь в столице, наверное, в крупные города выезжают, как в сельскую местность, в арктическую зону, как выезжают активно ваши выпускники? Слабо, да, мы с этим вопросом, да, занимаемся. Каким образом? Это, конечно же, организация целевых мест, да, то есть на пути решения, конечно, сегодня мы на нормативном уровне, конечно, даже кто закончил по бюджетному направлению, мы не можем обязать его направить, допустим, в какой-нибудь арктический район. Работаем с районами, каждый год мы направляем информацию об их выпускниках прошлых лет, планируемых выпускниках этого года, да, по каким видам специальностей, и мы даем предложение, чтобы район вышли на этих детей и начали уже активно подключать к работе, к производственной практике и так далее. Так. И мы, конечно, как учреждение среднего профобразования нацелены в целом на больше процент практической работы, да, то есть практикоориентированность. И те дети, которые к нам поступают после 11 класса, 2 года обучаются, они проходят очень много практики. Это учебная практика, производственная практика, преддипломная практика. И насчет проведения практик, конечно, мы работаем с работодателями многими. Учебная практика вот с прошлого года по соглашению о сетевом взаимодействии мы работаем с Сбершколой в этих светлых аудиториях. Наши студенты начали проходить учебную практику. Тоже здорово. Через дорогу
буквально недалеко, да, вот. И, ну, говорить, конечно, много Да. о наших достижениях, но Вот. у вас уже вопрос Да, конечно, и назревает. все-таки вот ваши выпускники, вот работая в таких вот, да, учреждениях, которые вы сейчас только назвали, ведь там надо иметь очень высокие, наверное, компетенции, да, действительно. Как у вас с внедрением новых технологий, вот что вот познают, как ваши выпускники, студенты, чему вы их обучаете, тем прогрессивным достижениям, которые вот достигнуты сейчас, вот, в 21 веке, Да, цифровизация и так далее. действительно, цифровизация у нас очень сильно развивается. Это, конечно, интеллектуальные специальности, конечно же, да, и образовательные программы формируются государственным стандартом. Каждый год, надо говорить, государственные стандарты не меняются, улучшаются, новые дисциплины появляются. Например, уже с этого года новая дисциплина управленческий учет. Это обязательно, чтобы планировать денежные финансовые потоки, да, действительно. И, конечно же, это, вот как я уже говорила, это практика, да. Тут, конечно, нам необходимо вовремя улучшать материально-техническую базу по нашим компьютерам и так далее. И что касается вот улучшения материально-технической базы, я уже говорила, что у нас 2 мастерские вводятся, да, вот в этом году. Вот. Новые специальности, и как раз-таки есть очень много таких коллаборационных видов специальностей, да, вот тут уже надо, конечно, идти в ногу со временем. Со временем, да. Да, я вот говорила же сейчас, что интеграция решений с использованием искусственного интеллекта, это тоже требует, конечно, мощной материально-технической базы. Что касается улучшения материально-технической базы, конечно, нам бы, конечно, надо нацеливаться на федеральные проекты, например, как профессионалитет, но, к сожалению, сегодня у нас по нашему направлению конкурсы не объявляются за последние 2 года. По этому направлению, конечно, мы работаем. Это нам важно, чтобы произвести капитальные ремонты. В нашем учебном корпусе он у нас уже 1, и в целом в общежитиях тоже как бы требуется фундаментальный ремонт, так как, конечно, вот год постройки общежития — это 70-й год, учебного корпуса 86-й год. Сегодня мы учимся в 2 смены. Ну вот работаем. Ну, социально-бытовые условия студентов, например, да, культурные там мероприятия, спортивные, вот что-то здесь есть у Конечно, вас? вот в любом образовательном учреждении конечно, да. проводится очень много мероприятий воспитательного характера, кроме учебной деятельности. Наши студенты везде участвуют, побеждают в региональных этапах федеральных конкурсов обязательно, да. Это чемпионатное движение, профессиональные конкурсы как профессионалы, Обилимпикс. Мы сегодня являемся региональной площадкой по направлениям, значит, предпринимательства, бухгалтерский учет, интернет-маркетинг. И еще вот с этого учебного года мы хотим ввести новую региональную площадку по финансам. Там должны участвовать и школьники, и вообще в целом студенты всех колледжей, да, и также молодых специалистов мы с этого года хотим тоже включить как участников этого профессионального конкурса. Скажите, а вот среди студентов есть, вот, скажем, приезжие, да, из других регионов, например, дальневосточных регионов, поступают к вам в колледж? С других регионов пока нету. Пока нету. Да, но с этого года у наших коллег других колледжей есть других регионов, Да. потому что все электронно, можно сидя откуда угодно со всего уголка нашей необъятной страны можно подать заявление. Вот. А в целом у нас 1/3 это городские студенты, надо говорить, да, и каждый год у нас по 5% поступает с Хангаласского района, Мегина, Кангаласского, Нюрбинского и Сунтарского. Вот 4 района, откуда вот каждый год по 15, Промышленные по районы 19. наши как? Тоже есть, присутствуют где-то по 2, по 3, по 1% из наших районов. Так, и северные тоже, конечно. Да, конечно, их забывать тоже нельзя. 7% это вот наши студенты северных арктических районов. Ну что ж, у нас до конца эфира около минуты. Вот, Анастасия Васильевна, ваши пожелания
Я, пользуясь случаем, поздравляю всех ветеранов нашего колледжа, кто внес огромный вклад в становление, в развитие нашего колледжа. Поздравляю всех наших выпускников, коллег, студентов, да, и приглашаю 9 октября на торжественное мероприятие в культурный центр «Сергеляхские огни». Ну что ж, спасибо, Анастасия Васильевна. У нас была Анастасия Васильевна Соломонова, директор финансово-экономического колледжа имени Ивана Фадеева, которому исполнилось совсем недавно 95 лет. Сейчас уходим на рекламную паузу и потом вернемся в нашу студию, продолжим передачу «Якутск сегодня». Уважаемые телезрители и радиослушатели, мы вновь в прямом эфире. Напомню, это «Якутск сегодня». Прямой эфир. Как устроено накопительное страхование жизни? Как именно работает накопительное страхование? Вот сегодня в этом блоке нашей телерадиопрограммы будет один из основных вопросов передачи. Так? И вот я хочу сказать моим телезрителям и радиослушателям, кого я пригласил в студию. Это руководитель регионального центра компетенции по финансовой грамотности Республики Саха-Якутия Борисова Татьяна Иннокентьевна. Вот, конечно, вот есть руководитель финансовой грамотности, финансового обучения населения, да, тоже об этом мы сегодня будем говорить. И региональный управляющий федеральной страховой компании «Капитал Лайф» Троева Мария Юрьевна. Добрый вечер. Добрый вечер. Вот, ну, все-таки давайте я первый вопрос Татьяне Иннокентьевне адресую, да. Сейчас уже с 8 сентября, насколько, если я не ошибаюсь, начался 6-й этап всероссийской эстафеты «Мои финансы». Ну и тема очень такая интересная тоже. Это «Думай о будущем, страхование и накопление». Вот, если можно, вкратце, пожалуйста, нашим телезрителям и радиослушателям. Дорогие телезрители, уважаемые радиослушатели, да, 8 сентября у нас празднуется День финансиста Российской Федерации. Да, вот как раз в этот день, как раз в этот день у нас стартовал 6-й этап Всероссийской просветительской эстафеты по финансовой грамотности «Мои финансы». И, соответственно, в рамках этой эстафеты у нас очень много вопросов различных, которые затрагивают не только слои финансистов, экономистов, скажем, да, но и всего населения. Вы можете зайти на сайт «Мои финансы», также на сайт Финграм Якутия. Все вопросы, какие-то конкурсы там у нас есть, да, можно просто зайти, не обязательно это, а просто зайти и проверить себя. Очень интересно, там очень много различных этапов, вопросов. Это касается проверить себя на финансовую грамотность. Не только страхование, но там ОМС, да, вот это все, безопасность, так и далее, расчеты, очень много разделов, что очень интересно. Можно прокачать себя, как говорится, попробовать. Попробовать можно, да? Ну, уважаемые телезрители, радиослушатели, попробуйте все-таки, как сказала вот Татьяна Иннокентьевна, вот зайти на этот сайт. Напомню, телефоны 8 411 2 32 2066 и 32 1166. Ну, какие-то вопросы, если возникнут в ходе нашей сегодняшней телерадиопередачи, пожалуйста, звоните и задавайте их участникам нашей передачи. И вот, ну, я хочу теперь задать вопрос вот Марии Юрьевне. Она представляет управляющая федеральной страховой компанией «Капитал Лайф». Я, помните, вначале говорил, как устроено накопительное страхование жизни, да, как именно работает накопительное страхование. Ну, вообще-то у нас на слуху давно это ведь, да, страховка, как обычно. Приходили агенты страхования к нам, да. Вот. И что сегодня, как вот это? Наверное, начну с такого, чтобы образ у вас возник, да, есть курица, несущая золотые яйца. Чтобы мы в первую очередь страховали курицу или яйца? Затрудняюсь. Ну, к сожалению, у нас получается по факту, что все люди страхуют яйца, да? Страхуем машину, страхуем квартиру, имущество какое-то, да? Конечно, а вот как раз саму курицу, которая несет золотые яйца, которая зарабатывает на все это, к сожалению, мы не задумываемся, чтобы страховать свою жизнь. И не задумываемся, что же будет с нашим имуществом, с нашей семьей, если с нами произойдут какие-то непредвиденные обстоятельства, да? И как раз вот страхование
жизни именно позволяет быть защищенным на случай непредвиденных обстоятельств. Наряду с этим накопительное страхование жизни, как вы правильно сказали, позволяет накапливать на такие радостные события, которые происходят в жизни, наверное, у каждого человека, в каждой семье. Это может быть накопить ребенку на образование, радостное событие, согласитесь, Да. накопить себе на безбедную старость, тоже радостное событие, накопить на первоначальный взнос на ипотечный, например, на квартиру, да, ну и такие различные события. Поэтому с помощью вот накопительного страхования жизни человек может одновременно частями, небольшими накапливать и в то же время быть защищенным от таких непредвиденных случаев, как телесные травмы, на случай наступления инвалидности, либо, как с прискорбием мы не замечаем, все мы не вечны, да, может случиться самое страшное, это уход из жизни, и тогда семья получит оговоренную страховым договором сумму. Вот вкратце про суть страхования жизни. Так, в общем-то, понятно. Главное, это жизнь, конечно, для каждого человека, но ее надо страхование тоже, да, и Да, вот да. накопление тоже. Она тоже оценивается. Оценивается, да. А вообще, какие виды страхования жизни, это уже прямо так, страхование жизни, да, существуют и в чем они отличаются? Наверное, Друг от друга. Друг от друга, Да, да. их много, наверное. На всё-таки. самом деле, Есть да, какие-то разные виды? разные виды страхования, Ага. некоторые иногда путают, ДМС, некоторые путают ОСАГО, да, вот это совершенно к этому не относится. Это, как я говорила, основа вот этого накопительного страхования жизни. Есть программы детские, когда мы можем совершенно с пеленок только что родившегося ребенка застраховать его жизнь, здоровье и начать накапливать к 18 годам, например, да. Вот, потихоньку, там кто-то накапливает совсем небольшими суммами, а кто-то накапливает достаточно, ощутимыми суммами, да, и плюс вид страхования – это, взрослая и детская программа такая накопительная, плюс еще есть пенсионная программа отдельно, потому что, не каждый себя сейчас, к сожалению, может сформировать себе ощутимую хорошую пенсию, а у некоторых, таких людей, такие, которые работают, например, неофициальные и так далее, к сожалению, есть такие до сих пор у нас, у них вообще не накапливается никакой пенсии, да, вот как раз эти люди у нас могут заключить договор пенсионного страхования. Есть такой вид страхования сугубо на случай ухода из жизни, мы называем его адресная наследственная смерть, адресное наследование, Да, когда при да. уходе из жизни человек, например, может сказать, что вот такую-то оговоренную сумму получит вот тот человек, который оговорен в договоре, соответственно, он либо может потратить деньги и идти на ритуальные услуги, либо может просто как наследовать как сумму. Вот. И еще есть такие виды, как, кратенько скажу, инвестиционное страхование жизни, когда человек хочет не только накапливать, но и накапливать чуть больше, скажем так, да, чуть больше риска, потому что инвестируется это в акции, облигации и так далее, да, но и зато и может быть более ощутимый доход. Наверное, такой самый, я скажу, развивающийся вид страхования – это медицинское страхование, когда с помощью небольших годовых взносов человек может быть застрахован на момент наступления таких событий серьезных, как онкология, как может понадобиться операция по нейрохирургии, либо там по ортопедии, да, тогда через страховую компанию можно организовать помощь именно медицинского в плане проведения операций, лечения и так далее. Вкратце так. Да, люди, наверное, все-таки все смотрят на нас, да, и слушают, и, наверное, думают, есть госстрах, да, был раньше госстрах, да, вот тут совсем другое. Каковы взносы, например, да, куда платить, сколько платить, да, и когда это можно накопление использовать. Вы уже назвали причины, конечно. На самом деле, точно скажу, что очень похоже то, что было раньше госстрах. Да. Это, по сути, программа просто видоизмененная. Помните, все раньше накапливали на свадьбу, розовые такие были полисы. Да, на самом деле очень похожие. Суммы и сроки обговариваются на момент заключения договора с каждым человеком, подбирается индивидуально. Срок обычно от 5 лет, на 15-20 и так далее. То есть это прям индивидуально подбирается к определенному событию.
Опять же, сразу скажу, что там сильно больного уже человека мы, к сожалению, не можем страховать, потому что мы всегда говорим, что страхование это прерогатива для здорового человека. А то бывает, спрашивают, уже болеют и хотят страховаться. К сожалению, ну, мы таких людей уже не берем на страхование. По поводу выплаты, это когда тоже обговоренное, ну, то есть Тут как бы два больших риска, да, либо человек счастливо доживает до конца срока страхования, соответственно, получает в конце срока определенную договором сумму вот накопленную. 5 лет, да, что вы назвали? Да. Вот, например, он копит по 100 тысяч, грубо говоря, да, и получит в конце там свои 500 тысяч. Ну, небольшими суммами накопит, да, и получит. Либо, к сожалению, во время действия этого договора уйдет, ну, бывает так, что происходит какой-то случай, либо болезнь, соответственно, уходит из жизни, тогда в течение 2 недель происходит страховая выплата, выгода приобретателю это называется, это не обязательно может быть наследник, не обязательно. Да? Нет, да, это любой человек, который может назначить сам страхователь. Так, у нас телефонный звонок, давайте послушаем нашего телезрителя, радиослушателя. Алло, добрый день. Добрый день, слушаем вас. Так, мне 83 года. Так. Можно ли застраховать на уход из жизни предел возраста какой? Спасибо. Да, есть у нас предел возраста, но 83 года, в принципе, мы тоже должны подобрать, но понятно, что там будет достаточно, большая сумма взноса, да, то есть можете подойти в офис и рассчитать сумму индивидуально, можем. Хорошо. Хочу задать вопрос, конечно, нашей участнице Татьяне Иннокентьевне Борисовой, руководителю регионального центра компетенции по финансовой грамотности республики. Как вы считаете, вот, Татьяна Иннокентьевна, на ваш взгляд, в последние годы стало ли отношение граждан к финансам более разумным, скажем так, да? Да, можно сказать. Можно сказать, да? Потому что, когда мы начинали в 2021 году, понятия не было финансовой грамотности. Люди, знали, например, да, опять же, образованные люди, скажем так, да, специалисты, конечно, в направлении. И вот с 2022 учебного года финансовая грамотность введена как элемент в учебный процесс, и, соответственно, сегодня наши дети уже знают. В детских садах проводятся мероприятия, очень много не только уроков, занятий, но и различных игр, конкурсов, да, и, соответственно, конечно, в трудовых коллективах. Да, и люди, конечно же, сегодня сами тоже очень активно читают, самообразованием занимаются. Очень много различных статей, да, по средствам массовой информации, различная информация идет. И, конечно же, сайтов очень много. Но здесь, когда мы смотрим информацию, нужно тщательно смотреть, потому что очень много мошенников, как и знаем, да. Наша и, конечно беда. же, да, людям очень интересны различные аспекты финансовой грамотности. Это не, конечно же, да, здесь у нас и в основном налоги, страхование, инвестиции, пенсионные пенсии, накопления. Вот это все очень интересно, и люди уже, вот у нас стратегия с 2024 года по 2030 год в Российской Федерации не только привитие финансовой грамотности и финансовой культуры населения. Значит, к 30 году население Российской Федерации должны быть финансово-культурными. Почему мы говорим финансовая культура? Почему? Физкультура у нас была, помните? Физическая культура. Там все входит. Финансовое планирование. Да, физкультура, например, все входит. Гимнастика, диета, да, вот это зарядка, олимпиады. И финансовая культура тоже. Это не только доходы, расчет, да, и все вкупе. Поэтому думаю, что все-таки, да. Хорошо. Конечно, финансовое просвещение жителей нашей республики, вот ваш центр проводит очень активно. Это, конечно, отдельная тема для разговора, уважаемые телезрители, радиослушатели. Но в чем заключается основа? Вот несколько слов. Основа финансовой грамотности. Да. Просвещение, вот это все что? Да, то есть, смотрите, да, мы зарабатываем деньги. Так. Мы должны его приумножать. Не только сохранить, да, экономить, но мы должны приумножать. Мы должны это уметь, то есть пользоваться правильно финансовыми инструментами, а их очень много. И вот сегодня, как рассказывает нам Мария Юрьевна, той же по направлению страхования мы сегодня собрались, да, здесь очень много тоже подводных камней, различных аспектов, есть риски, вопросов. Есть плюсы, есть минусы. Поэтому давайте послушаем Марию Юрьевну. Так, Мария Юрьевна, ну что ж, как-то вы же сказали, да, конечно, и риски есть, конечно, минусы и плюсы. Ну что еще, плюсы какие еще есть?
плюсы страхования. Но я вообще считаю, Да, что как вы считаете? прежде чем выходить из дома, нужно всегда с собой брать зонтик, если у нас прогноз погоды показывает. Тем да, более поэтому, сейчас, в осеннюю пору, да, поэтому без я этого считаю, никак. что каждый человек должен быть застрахован. Ну и давайте мы посмотрим на зарубежные те же страны, да, там 90% населения застраховано именно, ну, страхует свою жизнь, Так, да, да. и начинают задумываться о будущем сильно заранее, а не тогда, когда уже стало поздно. Поэтому я думаю, что, ну вот, основа страхования жизни – это все делать, когда ты здоров и когда молод. Чем раньше, тем лучше страховаться. Ну, пожалуйста. Можно я спрошу, Мария Ага, Юрьевна? Ну, ну-ка. спрошу, может быть, да. Есть такое понятие, особенно вот когда мы ездим на какие-то мероприятия, лекции, да, люди спрашивают, нас страхуют, нашу жизнь страхуют, когда мы берем кредиты. А закредитованность у нас очень хорошая, скажем так. А просто люди не страхуют жизнь. Редко же, да? Ага. Да, очень В редко. чем здесь разница между страхованием жизни при кредите или с добровольным страхованием? Смотрите, когда, ну, по сути, да, это вынужденное же страхование получается. Вы получаете кредит, и вас, ну, банк или там кредитная какая-нибудь организация призывает вас страховаться, она страхует свои риски, получается, да, что если этот человек, который взял кредит, не сможет выплатить, ну, при наступлении там нетрудоспособности либо ухода из жизни, соответственно, не сможет выплачивать кредит, кто-то мне должен вернуть кредит. Соответственно, это как бы на этот случай страхуется, и вас страхует, и, соответственно, возвращает ваши долги. Но вспомните про свою семью, да? Что будет, на что она будет жить, и как она будет, ну, на том же уровне сохранять свой уровень жизни, а если уйдет кормилец. Понимаете, да? Вот как раз для кормильцев я считаю, что очень важно задумываться о том, что будет с вашей семьей, если с вами что-то случится, ну, такое серьезное. Даже пусть это не будет смерть, да, а может быть просто инвалидность, либо потеря трудоспособности долговременная. Поэтому вот кормильцев я считаю, что, ну, вот, основное отличие это получает семья, а там получает банк. Да. Хорошо. Так, Мария Юрьевна, у нас остается буквально где-то 2 минуты, может, даже меньше. Ну, в заключение, вот, что бы вы посоветовали нашим телезрителям и радиослушателям? Я бы с нашей посоветовала, тематикой? раз мы немножко сегодня затронули тему финансовой грамотности, да, вот, действительно, когда мы начинали, это было очень, ну, сложно нам объяснять, зачем накапливать, потому что люди говорили, мой ребенок бесплатно будет учиться. Я буквально вчера, например, посмотрела статистику поступающих в этом году. Из там 900 тысяч поступивших в этом году по всей России, да, 60% это платное образование, поэтому... Поэтому, да, вот даже задумываемся о своих детях, задумываемся о будущем своих детей, чтобы у них было хорошее обучение. Теперь второй момент. Задумываемся о своем будущем, о накоплении, на что мы будем жить на старости, да. И третий момент. Давайте застрахуем себя для того, чтобы наши близкие и родные были защищенными во что бы то ни с нами случилось. Уважаемые телезрители, радиослушатели, я обращаюсь к вам. Хочу сказать, что тема, конечно, очень обширная, интересная. Вот, ну, более подробно мы будем говорить уже в наших последующих передачах, да. Раз в месяц Центр вот, финансовой грамотности населения Республики Саха-Якутия будут выходить в эфир на канале вот, радио Тетим НВК Саха. Поэтому следите за программой передач, и эту тему продолжим в последующих наших передачах. Итак, спасибо за участие в передаче. Мы уходим с эфира. До свидания. Это был город Якутск сегодня. Юрий Сергеев. Всего доброго. Спасибо. Спасибо.